Привет, дорогие мои друзья! С вами я, Полина. Я сегодня снимаю влог. Не обращайте внимания на обои. Это просто наш Барсик поцарапал, когда был маленьким. Когда был котенком, ребенком. Ему тогда было всего лишь 3 года. Но в кошачьем, если умножить на 3, ему было 6 лет. Да. Кстати, сегодня я читала Хрестоматию для 2 класса. Вот. 9 ему было. Извините, я ошиблась. Потому что не, вы не думайте, что у меня совсем так все плохо. По математике. Нет, еще не совсем беда. Еще не совсем право. Кстати, сегодня я вам буду читать стихотворение «Дед Мазай и зайцы». Дед Мазай и зайцы. Алексей Николаевич Некрасов. Старый Мазай разболтался в сарае. В нашем болотистом низменном крае в5 бы больше бы дичего велось, кабы сетями ее не ловили, кабы силками ее не давили. Зайцы, вот тоже их жалко до слез. Только весенние воды нахлынут, и без того они сотнями гинут. Нет, еще мало, бегут мужики, ловят и топят, и бьют их баграми. Где у них совесть? Я раз за дровами в лодке поехал, их много с реки, к нам в половодье весну нагоняет. Еду, ловлю их, весна прибывает. Вижу один островок небольшой, зайцы на нем собрались гурьбой. С каждой минутой вода прибывалась и к бедным зверькам. Уж под ними осталось меньше аршины земли в ширину, меньше сажений земли в длину. Тут я подъехал, лопочут ушами, сами не с места. Я взял одного, прочим скомандовал, прыгайте сами. Прыгнули зайцы мои, ничего. Только уселась команда косая, весь островочек пропал под водой. То-то сказал я, не спорьте со мной, слушайте, зайчики, Деда Мазая. Это гуторя, плывем в тишине. Столбик не столбик, зайчишка на пне, лапки скрестивши стоит горемыка. Взял его, тягота невелика. Только что начал работать веслом. Глядь, у куста копошится зайчиха. Еле жива, а толста, как купчиха. Я ее дуру накрыл зипуном. Сильно дрожала, не рано уж было. Мимо бревно суковатое плыло. Сидя и стоя, и лежа пластом, зайцев с десяток спасалось на нем. Взял бы я вас, да потопите лодку. Жаль их, однако, да жаль находку. Я зацепился багром за сучок и за собою бревно поволок. Было потехи у баб ребятишек, как прокатил я деревни зайчишек. Глянь-ка, что делает старый Мазай. Ладно, любуйся, а нам не мешай. Мы за деревней в реке очутились. Тут мои зайчики точно взбесились. Смотрят, на задние лапы встают, лодку качают, грести не дают. Берег завидели плуты косые, озимь и рощу и кусты густые. К берегу плотно бревно я пригнал, лодку причалил и с Богом сказал. Мигом команда моя разбежалась, только на лодке 2 пары осталось. Сильно измокли, ослабли в мешок. Я их поклал и домой приволок. За ночь больные мои отогрелись, высохли, выспались, плотно наелись. Вынес я их на лужок из мешка, вытряхнул, ухнул и дали стричка. Я проводил их все тем же советом: не попадайте зимой. Я их не бью ни весной, ни летом, шкура плохая, линяет косой. Пушистый ли осень вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих и малых водах.
Идет, по деревьям шагает, трещит по замерзлой воде. Яркое солнце играет в косматой его бороде. Забравшись на сосну большую, по веточкам палец и бьет. И сам про себя удалую хвастливую песню поет. Метели, снега и туманы, покорный морозу всегда. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю реки большие, надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построить народ, где быстрые шумные воды недавно свободно текли, сегодня прошли пешеходы, а обозы с товаром пришли. Богат я казны не считаю, а все не скудей добро. Я царство свое убираю в алмазы, жемчуг, серебро. Вот как бы было коротко, но больше у меня в Хрестоматии нет. У меня есть и генерал Топтыгин, и перед дождем. Кстати, я могу прочитать там перед дождем. Сейчас. Кстати, ребят, вот это вот было, вот это вот стихотворение, оно было вообще из поэмы. Вот. И, понимаете, каким-то чудом я его прочитала, потому что если я уже начинаю читать, то все, меня уже не остановишь. И сейчас почитаем перед дождем. Заунывный ветер гонит, стая туч на край небес. Ель надломленная стонет, глухо шепчет темный лес. На ручей рябой и пестрый за листком летит листок, и струей сухой и острой набегает холодок. Полумрак на все ложится, налетев со всех сторон, с криком в воздухе кружится стая галок и ворон. Над проезжей таратайкой спущен вверх вперед закрыт, и пошел, приставив с нагайкой, ямщику жандром кричит. Да, было очень непонятных слов, но я их прочитала. Если правильно поставить ударение, то у тебя все получится, если правильно поставить. Вообще, хрестоматия – один из самых лучших способов научиться выразительно читать, правильно читать и что-то для себя новое познать. Вот. И вообще, если цените хорошие какие-то исторические книги, любые, то останется след в твоей голове. След какой нужен. Например, если нужен добрый свет, чистый след. Добрый свет, чистый след, то читай хорошие, добрые, следовательные книги. Вот, если же он все-таки не нужен, то значит и не пригодится в жизни. А для меня даже самая вот такая вот тоненькая, вот такая вот книжечка, она для меня уже... Что говорить уже о той книге, которая моя самая любимая, это Хрестоматия, в которой 398 страниц. И если я буду по 5 сказок в день читать, то я ее прочитаю где-то за недельку. Да. Потому что я в день читаю 10 книг. 10 книг. Да, я, конечно, не говорю, что всем надо повторять так, как я делаю. Нет. Я этого не пытаюсь вам сказать. Я пытаюсь вам сказать, что еще есть много интересного. Там... Да, конечно, я понимаю, все вот это вот YouTube, интернет, ну, вы меня поняли, да? А вот если попробовать прочитать хорошую сказку в хорошей книге, то, может, она заменит вам и YouTube. Но я не могу бросать любимое дело, так как мое дело, и читать, и языки учить. И вот мир там познавать, через книги или через интернет. Еще мое любимое дело, конечно, видеоролики для вас снимать. А я не могу с ними расстаться, поэтому я стараюсь все совмещать. И учебу, и там разные там дополнительные секции занятий, и также отдых, и различные поездки. То есть это все надо уметь совмещать и при этом сделать для себя режим дня. Но если уже чувствуешь, что прям график поджимает, то
можно все-таки одно дело пропустить. Это можно. Да. И вообще, если хорошо читать, ну, я имею в виду много читать, то и по технике чтения это будет 5. Ну, я сейчас сама читаю 130 слов в минуту. Вот. Хотелось, конечно, бы улучшить результат, но я даже не готовлюсь никогда к технике. Вот я пришла, мне дали незнакомый текст такой. И с 5 счастливой. Не, конечно, я не хвастаюсь. Нет, ребят, не подумайте на меня так никогда. Читать надо, ребят, надо. И вот, знаете, я такая в детстве была, господи, мне узнать было невозможно. Я не любила вот где-то сидеть там за книгами, что-то углубленно там учить, изучать. А все это у меня дело началось с класса с 1, наверное, да. Вот, все это дело, там языки, география, даже в какой-то степени у меня участвовала в археологии и палеонтологии, потому что когда мы гуляли на улице, вот, то сидите в мяч, играли кто в куклу, девчонки, а я рылась в этой земле и что-то искала, а нашла всего-навсего там старый камень. Ну, оставила находку, потом выбросила. Да, конечно, все смешно. Глядит со стороны на сегодняшний мир. Да, что ты роешь, копаешь, ищешь. Но это же вот все так интересно. Вот с одной стороны, вот если вникнуться вот в это, то все прекрасно, это все интересно. На самом деле, если бы вы не знали, как я таю от удовольствия, вот когда что-то про археологию, палеонтологию, да не важно, какая наука, да все это рассказывают для меня просто, это лучше всего, это лучше, чем мне вот просто купили вот эту вот шоколадку. Это лучше, мне кажется, да. Или вот мне купили там суши и китайские палочки. Китайские палочки, сейчас я вам покажу эти китайские палочки. Вот. Ну, чем может книга быть лучше планшета, компьютера или какой-то вкусняшки? Чем? Пишите свои ответы в комментариях. Радуйтесь, заряжайтесь позитивом и, конечно, много читайте. С вами была я, профессор Полина. Полин. До скорой встречи, дорогие мои!